Топ-3 мифа про механическую трансмиссию. Поехали. Первый миф – это дешевое обслуживание. Этот миф пошел из-за простоты коробок. Автовазы, где масса меняется за 5 минут от запчасти, стоят копейки. Однако сейчас ВАЗы выпускают уже другую коробку, поэтому это миф. Второй миф – это то, что не нужно вообще менять масло в механике. Но вы совсем там, через 75 тысяч уже подсоберете денег и будь добр обслужить коробку. Третий миф – это бесконечная надежность. Но вы совсем там дебилы, что ли, или чё? Коробки вообще-то передают по наследству дальше поколения. Ну а если чё, то даже волосы на голове у нас выпадают.